Мы подготовили инструкцию для потерпевшего лица. Сейчас мы как раз о ней пообщаемся с вами. Значит, после совершенного ДТП необходимо сразу заявить в полицию. Вот. Если речь идет о том, что вы хотите оформить это через полицию, не через Европотокол. Если, например, у человека нет полиса ответственности перед третьими лицами, либо же, например, если согласия нет относительно произошедшего ДТП, либо же кто-то из участников перебывает в состоянии алкогольного наркотического опьянения, вот, то, естественно, вызывают полицию. Обязательным моментом есть обмен со всеми участниками ДТП своими адресами, телефонами, ну и, естественно, данными о полисах. Вот, и видах страхования. Для чего это необходимо? Это необходимо для того, чтобы полностью контролировать этот процесс и сразу а, проверить наличие у второго участника полиса страхования. того, чтобы, если его нет, без опоздания обратиться в то же самое моторотранспортное страховое бюро Украины. Поведомить свою страховую компанию про ДТП. Естественно, учитывая факт того, что по закону Предусмотрен трехдневный срок, и, и э, при рассмотрении дела в суде э, вина может, как говорится, быть обоснована, доказана, не обоснована, доказана может быть обоюдка. Поэтому для того, чтобы себя от этого уберечь, необходимо написать заявление в свою страховую компанию ОДТП и в страховую компанию другого лица. Да? Что касается оформления с европротоколами, вот недавно Моторотранспортное страховое бюро Украины подало свою статистику, что оказывается каждый седьмой случай у нас на данный момент ДТП оформляется с Европротоколом. На самом деле это так, полиция сама выезжает на место ДТП и помогает участникам составить Европротокол, но для страховой компании это вариант, если эта компания, например, входит в топ-рейтинг наших самых неблагонадежных компаний. Для них это а, возможность отказать в выплате страхового возмещения. Ну, конкретно по Европротоколу пообщаемся уже, когда будем рассматривать основные методики отказа в выплатах страховых возмещений. Ну, естественно, лимит у нас а, с 12 февраля а, уже составляет 50 тысяч гривен по имуществу, конкретно по Европротоколу. Вот. Поэтому, если ранее это было 25 тысяч, то бывали случаи, когда просто-напросто Люди не могли иноглазо оцінити на месте ДТП без аварийных комиссаров со стороны страховых компаний реальный ущерб, поэтому выплата страховой компании ограничивалась в размере лимита, установленного по Европротоколу. Значит, второй этап это сообщение страховой компании о ДТП. Ну, естественно, необходимо в трехдневный срок подать письменно заяву о ДТП. Бывали случаи, когда Uh, ну, это касается больше неликвидных страховых компаний, которые юридически существуют только на бумаге, а по факту их нету, когда офиса все закрыты. Uh, как говорится, человеку в данном случае необходимо просто зайти на сайт Мотора Транспортного страхового бюро Украины и скачать uh, бланк заявы, который установлен. Вот, заполнить эту заяву и со всеми необходимыми документами, заказным письмом на юридический адрес страховой компании отправить документы. О, так. Касательно переписки со страховой компанией. Ну, естественно, часто бывают случаи, когда человек просто отдает все необходимые документы в оригиналах, и говорится, страховая компания не предоставляет копии этих документов. Потом возникает вопрос, если, например, страховая человек видит, что ему не либо незаконно отказывает, человек стоит перед э, той ситуацией, что у, не, у него нет подтверждающих на руках документов, по факту совершенного ДТП, человеку надо их восстанавливать. Те документы, которые вообще возможно восстановить. Поэтому желательно, конечно, при э, всех переписках со страховых компаний это все вести письменно, если отдаем на офис документы, получать входящий номер и подпись того сотрудника на вашей копии, который получил эти документы. Это даст возможность уже непосредственно и правильно обсчитать сроки, быть уверенным в том, что вы подали все необходимые документы. Вот. Ну, естественно, если страхователь не сообщает свою страховую компанию относительно произошедшего ДТП в установленный законом срок, страховая компания оплатит пострадавшему денежные средства и в дальнейшем в порядке обратного требования со своего страхователя может взыскать эти деньги. Ну, есть разные разъяснения того же самого Верховного суда, что это не является единственной причиной для uh, взыскания этого требования. Но, ну, в принципе, то же самое решение Верховного суда есть разные относительно этого. Да, к нам обращаются люди с вопросами о регрессах. Мы им, конечно, предоставляем информацию о таком решении Верховного суда, но, естественно, всем понятно, что так просто страховая компания от него не отстанет. Ему в любом случае надо будет доказывать непосредственно свою правоту в суде. Поэтому очень важный момент, который лучше соблюсти для того, чтобы в дальнейшем не иметь проблем. Значит, касательно осмотра транспортного средства. Значит, с момента подачи заявления о ДТП в 10-дневный срок представитель страховой компании обязан с вами договориться относительно осмотра транспортного средства. Провести осмотр его вот, для того, чтобы составить акт осмотра. Что касается акта осмотра, нужно внимательно пересмотреть те позиции, которые непосредственно представитель страховой компании расписал повреждения транспортного средства, для того, чтобы вы убедились, что все повреждения, которые он описал, действительно на вашем автомобиле есть. И ничего он не сократил, а описал все, что необходимо. Ну а также поставил отметки относительно тех повреждений, которые не касаются ДТП, что в дальнейшем может повлиять непосредственно на износ транспортного средства, когда будет проводиться автотовароведческая экспертиза. Значит, если представитель страховой компании в 10-дневный рабочий срок с момента сообщения о ДТП не, не прибыл на осмотр вашего транспортного средства, вы вправе самостоятельно заказать независимую экспертизу, если она будет, как говорится, отвечать всем требованиям, которые стоят перед этой методикой проведения экспертизы, то страховая компания, помимо того, что оплатит денежные средства согласно этой экспертизы, обязана будет возместить вам денежные средства, те, которые вы затратили на проведение экспертизы. Некоторые люди сразу начинают ремонтировать свое транспортное средство, потом обращаются в страховую компанию. Страховая компания на законных э, обстоятельствах требует предоставить транспортное средство на осмотр, даже если 10 дней не стекло, но человек, как говорится, уже отремонтировал автомобиль. Ну тут сразу же идет отказ относительно того, что страховая компания не смогла убедиться, не смогла оценить повреждение транспортного средства. И убедиться, что, например, акт выполненных работ СТО действительно отвечает тем повреждениям, которые автомобиль получил в результате ДТП. Ну, плюс у нас же отменили сейчас первичные справки ГАИ, поэтому описания повреждений как таковых нету. И очень важный момент при всех ДТП, будь это европротокол или оформление относительно полиции, всегда фотографируйте место ДТП, всегда фотографируйте повреждения своего транспортного средства, транспортного средства второго участника. Это дополнительная доказательная база у вас будет на руках. Так, очень интересный момент относительно подачи заявы на страховое возмещение в страховую компанию. Значит, из нашей практики, сразу говорю, ситуация следующая. Те страховые компании, которые лидеры у нас в антирейтинге, они просто не сообщают потерпевшему лицу относительно того, что необходимо подать заяву на выплату. Также не предоставляют консультационную помощь, кто должен написать эту заяву. Вот. Они просто, как говорится, об этом забывают. А говорят, когда им удобно. Но это напрямую влияет на срок получения денежных средств. Естественно, если вы на протяжении 30 дней с момента подачи заявления о ДТП, но не позднее одного года, да, по имуществу, трех лет по жизни, здоровью, с момента ДТП подаете это заявление, у страховой компании отчет э, срока на выплату возмещения идет 90 дней. До 90 дней. Если же вы, например, ДТП у нас в январе месяце, ничего о заявлении на выплату вы не знали, страховая компания вам ничего об этом не сообщила, и вы, там, например, в июне подаете заяву на выплату, то 5 месяцев дополнительных у страховой компании есть, где 90 дней для того, чтобы возместить вам страховое возмещение. И, в принципе, как предоставили разъяснение с Национальной комиссией финуслуг, есть такая норма в законодательстве, которая считает эту разницу, поэтому... В принципе, это законно. Поэтому даже если вам страховая компания об этом ничего не говорит, а мы сталкивались с тем, что они просто отказываются принимать это заявление на выплату, пока пострадавший не принесет э, постановление Админсуда да, относительно виновника их страхователя. Ну, в данном случае, конечно, желательно поступить так же, как с заявлением МОДТП. Зайти на сайт Моторотранспортного страхового бюро Украины, скачать бланк, занести либо на офис, либо с заказным письмом обязательно сложением в конверте, где вы перечисляете те документы, которые необходимо подать в страховую компанию согласно закону. Вот передаете непосредственно в страховую компанию. Вот это сократит э, срок на принятие решения по вашему случаю. А, требования непосредственно к заяве да, на страховое возмещение. Это... Найменування страховика, якому подається заява або МТСБУ, да, якщо річ йде або о регламент на виплаті, ж непосередньо на виплаті за тих літ, які на законодательному рівні по страхуванню. Прізвище ім'я по батькові заявника, адресу проживання, фактичне, та місце реєстрації, зміст майнової вимоги заявника та відомості за наявності, що її підтверджують. Інформація про вже здійснені взаєморозрахунки між винуватцем та потерпілим ДТП. Підпис заявника, та дата подання заяви. Касательно взаєморозрахунку між виновниками та пострадавшим. якщо річ йде не о франшизі, а наприклад, о возмещении ущерба, а потім страхователь хоче возместить этот ущерб з боку страхової компанії, це все должно быть согласовано з самой страхової компанії. Якщо вона на это дає добро, и письменно у вас есть подтверждение того факта. Да, действительно, вы выплатите, страховая компания возместит вам понесенный ущерб. Если это не согласовано, страховая компания просто откажется в выплате, потому что будет считать, что вы самостоятельно без ее подтверждения покрыли расходы э, пострадавшему лицу. Э, значит, касательно документов, которые э, необходимы э, до даты, э, до заявы на выплату. Значит, э, законодательством предусмотрено, что если, например, позднее 30 дней с момента подачи заявления о ДТП вы не подаете заяву на выплату, то, естественно, на такой же срок увеличится возмещение. Также там указаны те документы, которые человек обязан предоставить как додаток до, страховой, до заявы на выплату страхового возмещения. Поэтому это тоже очень важный нюанс. Отсутствие одного из документов может быть также обстоятельством, чтобы страховая компания увеличивала вам срок на принятие решения. Это паспорт граммандиадына оба. Інше посвідчення особи, документ про право отримання страхового відшкодування, якщо отримувач виплати не потерпілий його представник, індивідуальний податковий номер, документ про право власності на пошкоджене майно, відомості про банківські реквізити заявки. Ну, це те, що касається конкретно імущества. Якщо речь йде о здоров'ї або житті, це і, наприклад, свидетельство о смерті, і виписка з історії болезні відносительно... того, по какому диагнозу проходило лечение, и все чеки необходимые, вот подтверждение факта того, какие денежные средства вы оплачивали на лечение. Значит, в отсутствие решения суда не может быть и представы для извлекания оба ведмого выплаты. Ну, естественно, законодательством не предусмотрено. Ваша обязанность подать то же самое постановление административного суда о привлечении к ответственности виновника ДТП, но мы рекомендуем самостоятельно взять это решение суда для того, чтобы и ускорить, и самостоятельно проконтролировать этот процесс. Да, действительно, с момента подачи заявления о ДТП в двухдневный срок страховая компания обязана начать расследование и, соответственно, подать э, заявление в те структуры, которые оформляют это ДТП, непосредственно это в полицию для того, чтобы взять форму 2, да, расширенную справку ГАИ также информацию в какой суд будет передан админ протокол вот обратиться в этот суд взять постановление но ну, в основном они либо же обращаются к страхователю того чтобы он предоставил это постановление либо же к пострадавшему лицу потому что ну в законе тоже предусмотрено что все лица которые участвовали в данном ДТП обязаны спряядься страховику в расследовании и установлении обставин страхового выпадка ну, значит, относительно принятия решения страховой компании о возмещении ущерба. А, а, значит, да, действительно предусмотрено, что страховая компания принимает решение, выплачивает до 90 дней. Нет нормативно установленного срока, когда они вам оглашат сумму возмещения. Естественно, законом предусмотрено, что если вы подаете заяву на выплату, то вас обязаны проконсультировать и предоставить вам расчеты относительно денежных средств, которые будут компенсироваться. Есть такой вариант, как узводжение суммы со страховой компанией. Страховая компания, непосредственно имея у себя а, несколько СТО, с которыми они работают, могут вас направить в одно из СТО. Если вас устроит работа этого СТО, ну и хотя бы даже внешний вид этого СТО, вы можете взять непосредственно счет СТО, который утвердит страховая компания, и получить восстановленное транспортное средство. Но это делают только те компании, которые нормально на страховом рынке работают те, с которыми мы сталкиваемся в своей работе, немножко поступают по-другому. Значит, они, не сообщая ничего пострадавшему лицу, тянут до последнего дня. Если человек настойчивый и постоянно звонит на горячую линию отдела урегулирования, ему сообщают сумму, человек может быть с ней согласен, может быть не согласен. Ну, естественно, варианты решения это либо предоставить страховую компанию свой счет СТО, если он будет адекватный, как говорится, просить страховую компанию принять это все в расчет и договориться с ней. Если э, страховая компания не идет, как говорится, на компромисс, провести независимую экспертизу, которая даст возможность вам в дальнейшем предоставить ее в страховую компанию, либо же обжаловать экспертизу страховой компании в судебном порядке. Ну, это если вы, конечно, узгоджение по сумме, то же самое не подписали. Потому что иногда, даже не консультируя вас, а предоставляя те документы, которые вы обязаны якобы подать для получения страхового возмещения, вам могут подсунуть то же самое узгоджение по сумме, где будет указана сумма, на которую вы не обратите внимания, но, как говорится, вы ее уже согласовали и приняли.